Как дела? Выходи. А на этом месте вот, помнишь, там зонтик зеленый был, кореец? Ух ты, ёпарасоте. О, блин. А куда поехали-то? А куда он поехал? Спал. Это... Гандон, сука. Пидорас. Еще как. О, смотри, смотри. Видишь, что творится. Занесло вот эту машину в автобус. Учитывая, что это был уже их третий визит на нашу нарядную пати, мы заключили. Сука, блядь, тварь ебаная. Пизда, блядь. Охуеть. Блядь, человека сбили нахуй. Да? Ехай на 80 заходить. Ебать, сейчас мы полетим. Ебать! Сука! Блять, это экшен нахуй. Бабах!
Нормально. Опа. Мамочка родная. Как так получилось-то? Вопрос квартиры. Надо какая-то программа барбавить, софинансирование. Придурки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Матерь Божья. Впереди-то пристегнутая, вот сзади не очень. Здесь столица пафоса, гламура и пороков, новости и злобных. И был признан спасателем. Ой, господи, он перевернулся. Офигеть. Охренеть, быстрее скорую. Вызывай скорую. Планчер, 9. Мам, что ты орешь? Кричите. Мам, ты что, сумасшедший, что ли? Дебил. Все нормально. Там в квадрике сейчас. Пиздец. Вот так. У него снега. Что, будем? Вытащим его. Он пиздец. По комфорту, что плохо, что ли? Нормально. Ой, блядь, ёбаный в рот. Нихуя себе, при мне авария. Да. В учебных заведениях города отменены уроки в первую и вторую смену. Детские сады продолжают работать в обычном режиме. Добавим, пик непогоды не пройден. Усиление ветра до 25-30 метров в секунду ожидается в обед. Стихия
ты, сука, блядь, ебаный, а? Там сирена на брелке зачеркнутая. Да, я знаю. Ну и все, на нахуй. Ногти, нихера себе. А как? Ты знаешь, как скорую звонить? Я знаю, у меня сейчас мобильника есть. Видел? It don't mean a thing if I ain't in your eyes, but it ain't gonna fly, no. It don't mean a thing if I ain't in your heart, if you tear it apart, no. It don't mean a thing. Прогнозом синоптиков сегодня вечером в Москве облачно, небольшие осадки, температура около 7 градусов. Let it go, let it go. Эй, Хью Хафнер, Хью Хафнер, бля, у меня голос охрип.